Всем доброго дня. Сегодня хочу поделиться. Петя поет. Хочу поделиться таким хитрым стуком. Не сразу я его нашел. Не сразу подумал, что это он. Я подумал, что амортизаторы. Вскрыл здесь лючок. Подтянул маленечко, резиночки проверил. Все нормально. Как бы... То есть бокового смещения нету. Вот сейчас вот послушаем. Вот такой он хитрый стук. Вот он, этот стук такой. Это стучит сам амортизатор. Сейчас я его сниму. Посмотрим еще, как она слышно, как его в самом амортизаторе. Еще вот такой стук. Не знаю, на камеру слышно, нет? А в салоне слышно отлично. Вот как выглядит стук в салоне. То есть достаточно шумно. Ну все, поставил на обратно его на место. Вот, в общем, вот такая бяка. Надо менять амортизатор. Ну ладно, всем удачи, всего доброго.